Ребенок должен впитывать язык, в частности иностранный язык с молоком матери. То есть пеленок, он должен слышать речь, он должен песенки петь с мамой, может быть, там какие-то буковки изучать. Есть кубики зайцев на английском языке, на русском языке сначала, потом на английском языке. Может быть, какие-то картиночки смотреть. То есть, чем больше он слышит речи, чем больше игровых каких-то пособий есть у мамы там под рукой, тем лучше, конечно. Бути готовим до школи не означає вміти читати, писати і рахувати. Бути готовим до школи означає бути готовим всьому цьому навчитися, вважав дитячий психолог Леонід Венгер. І як же він був правий? Тож, шановні батьки, школи вже готові прийняти маленьких учнів, а чи готові вони? Витая Вас, Пани Катарина. Добрый день. Расскажите нам, как Вы знаете, что дитина уже готова пойти до навчания в mm -hmm. школу? Mm -hmm. Готовность ребенка к, школу, к школе обуславливается готовностью педагогической прежде всего. Это способность ребенка читать небольшие тексты, пересказывать их, чтобы была развита речь. Способность ребенка писать – это способность к мелкой моторике. И считать в пределах 10%. Вот, если ребенок справляется с этими операциями, это очень хорошо. Кроме того, еще существует физическая готовность. То есть ребенок должен уметь ну, там, мочь, быть способным высидеть 4-5 уроков в школе, кроме того, еще справляться с домашним заданием. Это ну, не каждому ребенку под силу в том возрасте, в котором дети сейчас идут в школу. И социальная готовность это способность строить адекватные отношения со взрослыми и со сверстниками то есть вот эти вот совокупность всех этих способностей говорит о том что ребенок может идти в школу и ну, важно как проверить уже развит ли такой психический процесс как внимание способность концентрироваться это дать ребенку задание которому не сильно нравится и посмотреть может ли он в течение минут 10-15 с ним справляться заниматься этим занятием если может то в принципе уже как бы ну, с учетом того что он может читать А строїть нормальне отношения фізичні готов відправляти школу. А якщо дитина все ж таки не підготовлена, не психологічно, uh -huh. не фізично, не морально, так uh -huh. як може шкільна атмосфера вплинути тоді на малюка? В таком случае это огромный стресс для ребенка. То есть детям даже в таком вот возрасте, уже старшем садиковском, очень важно знать, что будет происходить, куда они пойдут, что нужно делать. Тогда ребенок не будет капризничать и не будет сопротивляться. А в том случае, если он окажется в школьной атмосфере, непонятно какие требования, непонятно что делать, как себя вести, это очень травматично для ребенка. Кроме того, неподготовленные дети не успевают по программе, и соответственно их социальный статус среди сверстников он падает, он опускается, его не ценят, с ним не дружат, ему плохо в школе. Учителя тоже меньше обращают внимание на таких детей, потому что больше уделяют внимания способным. Вот. Очень часто у таких детей развиваются психосоматические заболевания, то есть они дети подсознательно предпочитают болеть, чем ходить в школу. Вот. Они часто становятся аутсайдерами или же наоборот такими отрицательными лидерами. Вот, Что э... потрібно в таких выпадках звертаться до психологии профессионально? А, да, если семья сама не может справиться с такой ситуацией, лучше обратиться к психологу. Часто в школах сейчас бывают хорошие психологи, можно обращаться к ним mm -hmm. э, вот, для того, чтобы справиться с этой ситуацией. Э, нанимать репетиторов, если дети сами не могут, ну, очень важно э, ну, эту проблему решить, для того, чтобы в дальнейшем ребенок был успешен адаптирован к социуму. Ось ми зараз зрозуміли, які наслідки можуть бути, якщо дитина не підготовлена або замала, так для школи. але які наслідки можуть бути, якщо батьки не віддають дитину, а вона вже доросла, їй мабуть, 8 або 9 років, mm -hmm. що робити тоді? Які наслідки можуть бути так, і як батькам ось чинити? Последствия могут быть такие, что когда ребенок идет позже в школу, он очень сильно выделяется из среды сверстников, он выделяется ростом, он выделяется особенностью физиологических развитий развития вот ему очень сложно будет адаптироваться это тоже большой стресс Потому что среди сверстников многие процессы происходят которые своевременно очень естественно а здесь ему придется приспосабливаться ну, просто каждым ну, каким-то маленьким маленьким особенностям всех детей. Вот. и это большая ответственность и большой стресс лучше этого не делать. В таком случае лучше-то социальные органы обращаться людям, которые неравнодушны, разговаривать с родителями, разговаривать с детьми, пытаться убедить, что ребенок что со сверстниками. Но если все-таки батьки уверены, что ее дитина готова, ей ее нужно отдавать, не на вік. Mm -hmm. Если есть желание ребенка, если ребенок готов, то, скорее всего, да. Можно посоветоваться с хорошим психологом э, вот, и уже определиться с этим решением своим. Дякую вам, пані Катерина, за ваши ответы, за ваши комментарии, поради. Да, и наши, батьки родители, нашли много интересного mm -hmm. сегодня для себя. Mm -hmm. Всего доброго. Наша рубрика Щоденник вагітності створена для вас, любі майбутні матусі. Минулого тижня ми говорили про зміни жіночого організму, що відбуваються на 13-му тижні вагітності. Сьогодні ж тема нашого щоденника 14-й тиждень незабутнього дива. Про всі відчуття та перетворення у цей період вагітності нам сьогодні буде розповідати досвідчений лікар-акушер гінеколог Валерія Деревенко. Витаю вас, Добрый день, Кристина. Расскажите нам, будь ласка, что ведь бывает с нашим организмом на 14-му тижне вагитности Да, дорогие девочки, 14-я неделька беременности. Вы во втором триместре, поэтому появляется чувство бодрости, прилива энергии, радостных эмоций, чувств. Вес еще не очень ваш вырос, поэтому не стоит полностью менять гардероб. Но, в общем-то, если какие-то вещи более такие вот в обтяжечку у вас есть, и в них уже некомфортно, конечно, их стоит заменить на более просторные. По чуть-чуть начнет сглаживаться линия талии. Но, в общем-то, животик еще для окружающих, как бы вам, может быть, и хотелось, не столь заметен. Но не спешите всему свое время, все заметят вашу долгожданную беременность. Что с маляком происходит аж на 14-м тижне его жизни? Да, наше счастье подросло. Теперь длина нашего счастья 8,7 см, а вес 45 грамм. С прошлой недельки он подрос на 15 грамм. Каждой программы вы рассказываете про то, что вот такие точные данные вы даете, так? Да. А бывает такое, что малюки развиваются как-то по иному мы, не, ну... Да, мы говорим о классической картине, да, и в общем-то этих критериев должен придерживаться нормально развивающийся ребенок. Но, девеньки, не стоит, если у УЗИ не совпадает, допустим, 8,7 длина, не стоит расстраиваться абсолютно. Какие-то детки чуть, может быть, медленнее растут, какие-то чуть быстрее. Мы говорим о относительных таких величинах, поэтому не стоит сильно заострять на этом внимание. А хочется вот о чем сказать, что на 14 недельке беременности скелет представлен хрящевой тканью, которая начинает превращаться в костную ткань. Очень интересный процесс. Вот, а, конечности ручки и ножки. Ручки у нас подросли и стали более длинными, то есть они стали пропорциональны телу. А вот ножки еще по-прежнему несколько коротенькие, но они подрастут больше. На 14 недельке уже можно идентифицировать мужские и женские половые органы. Но на УЗИ, к сожалению, они пока неразличимы. Поэтому, мамочки, тоже не пытайте врачей узистов ультразвуковой диагностики, какого же пола ваш малыш. Опять же, всему свое время. Не торопите эту сказку под названием беременность. Еще наш малыш в 14 недельке очень интересно, он научился зевать и сосать палец. И вот с этих пор это будет его постоянное занятие. Ама отримала ставит Анастасии. Вона У меня беременность 14 недель. Сегодня заметила бура кровянистые выделения на нижнем белье. Была очень короткая слабая боль внизу живота. Позвонила своему гинекологу. Она сказала прийти завтра утром на консультацию и сделать Узи. Из-за чего это может быть и опасно ли это? Пани Валерия, мы чекаем на ваш да, уважаемая Анастасия, не э, ничто иное, как угроза прерывания беременности. Поэтому я бы вам рекомендовала не завтра, а сегодня прийти. То есть, дорогие девочки, если симптомы подобные, как у, нас, у Анастасии, подобные симптомам Анастасии появились, не стоит откладывать до завтра то, что нужно, не можно, а нужно сделать сегодня. Потому что это угрожающее состояние. Вообще, Матусь так уж вот не такое питание, как по чья, как бороться с ее проблемы. Да, девочки дорогие, это та маленькая ложка дегтя в большой бочке меда под названием беременность. То есть, та маленькая неприятность, которая может огорчать во время беременности. Действительно, так и жога. Э частый спутник беременности. Эти девочки, которые в обычной жизни до беременности не испытывали изжоги, то есть у них не было ни острых, ни хронических заболеваний желудочно-кишечного тракта, впервые с изжогой могут встретиться, столкнуться именно в период беременности. Поэтому мы можем да, провести, нам дает право провести причинно-следственную связь изжога, связанная с беременностью. Существуют две причины возникновения изжоги во время беременности. Первая причина – это повышение внутрибрюшного давления, вследствие растущей маточки. И вторая причина э, – гормон прогестерон, мы тоже о нем уже много говорили, он расслабляет мышечную ткань, в том числе и сфинктер э, пищевода. Пищевод, потом сфинктер, потом желудок. Э, то есть этот сфинктер не дает обратному забросу пищевого комка из желудка обратно в пищевод. Так вот, во время беременности э, происходит немножечко несмыкание вот этого сфинктера и идет заброс пищевого комка вместе с желудочным соком обратно в пищевод, что вызывает чувство изжоги, чувство жжения в пищеводе. Что делать майбутнім, мужчинам, чтобы все-таки якось вилікуватися, так можно сказать, из этой Да, много есть советов. Во-первых, девочки, не кушайте сразу много. Кушайте часто, но малыми порциями. Не кушайте те продукты, которые вызывают изжогу. Это острые блюда, очень соленые блюда, газированная вода иногда вызывает, кофе употребление кислые продукты могут вызывать изжогу. Если вы покушали, старайтесь не наклоняться сразу. Даже если что-то упало, можно присесть, поднять или попросить кого-то. Не ложиться сразу строго горизонтально. То есть должно быть такое полусидячее, полулежачее положение. Ну и понятно, что не завязывать сразу себе шнурки, не надо наклоняться так резко. Если эти простые а, советы не помогают вам, есть такой народный совет. А, орешки миндаль, не обжаренный, свежий миндаль. Носите с собой где-то в сумочке, в кулечке, 5-6 зерен, разжевать при появления изжоги. Если и это не помогает, кому-то помогает употребление молока, то есть надо ощелачивать кислую среду. Кому-то даже помогает, вот мы говорили о газированной воде, но как ни парадоксально, иногда выпив стаканчик газированной ну, именно водички, да, кому-то помогает это. То есть подбирайте что-то, ищите в самом себе вот это вот лекарство. Ну, естественно, существуют медикаментозные средства, которые помогают нашим мамочкам. Их очень мало. Но они есть такие вещества, они вытяжки из бурых водорослей. При в присутствии желудочного сока они в организме в желудке начинают превращаться в гель. Под воздействием соляной кислоты этот гель начинает превращаться в пену и образуется такой, как бы эм, плавающий плод. То есть не дает подниматься пищевому комочку обратно в пищевод. Создается такая пленочка, которая обволакивает желудок, обволакивает пищевод и тем самым снимает чувства и Поэтому, девочки дорогие, выход есть. И на остановку у нас есть еще один лист вида Лены. Вона пыша. 14 недель беременности, ничего не чувствую. Это нормально? У всех подруг или где-то тянуло, или грудь увеличивалась. У меня никаких симптомов. Пани Валерия. Мы дорогая вот так на дорогая наша мамочка Елена, поздравляю вас. Вы здоровая женщина на 14 недельке да, беременности, так. и вы прекрасно себя чувствуете, чем могут похвастаться немногие мамочки. Абсолютно все нормально. Чувствуйте, пожалуйста, присутствие в себе ребеночка. Найдите вот ту ниточку, вот эту эмоциональную, духовную связь с вашим малышом. И вы будете его чувствовать. Спасибо вам, пане Валерия, за ваши комментарии, за ваши выступления. Да, начнем дочи. Сегодня я знала себе богато курыстного для себя. Дякую, Надеюсь, що ми були, як всегда полезны нашим телезрительницам. Спасибо, Кристина. Шановні глядачі, якщо у вас є запитання, пишіть їх на електронну адресу. paschristina.ua.gmail.com І ми разом з досвідченими спеціалістами обов'язково знайдемо відповіді на них. Це була остання сторінка нашого сімейного тележурналу Світ родини. На сьогодні все настав час прощатися, але ненадовго. Вже через тиждень. У той самий час я чекаю на вас на 27-му каналі. Поговоримо про реабілітацію діточок з слабким зором та про ще багато цікавого. З вами була я, Христина Пасічник. На все добре, бережіть вашу родину та нехай щастить.